Всем привет! Сегодня на установке Toyota Corolla 150 кузов. Ребята хотели сами установить сигнализацию, у них не получилось. Чтобы установить сигнализацию, нужно разобрать почти всю торпеду, так что имейте в виду, сейчас я вам покажу. Вот так выглядит разобранная торпеда. Мафон я уже подсобрал. Мафон, климат тоже нужно снимать, потому что там стоит блок, потому что машина на механические коробки. Обходчик установили, сигнализацию установили. В общем, все работает. Сейчас буду собирать.